Здравствуйте, уважаемые друзья! У нас сегодня еще камин Бельгия Люкс. Это большой камин. Ширина его или длина, другими словами, 1,50 м, высота 95 сантиметров. Но размеры мы делаем любые, поэтому если надо чуть побольше, чуть поменьше, пожалуйста, сделаем. По-прежнему мы на материалах не экономим. Натуральный дубовый шпон. В данном случае цвет темный дуб. Видите, какая красивая текстура дерева. Ни с каким искусственным шпоном это не сравнится, ни с какой бумагой, ни с какой пленкой. У данных каминов такие вот используются именно у версии Бельгии Люкс. Такие широкие капители, которые столешницу поддерживают. Закругленная арка над очагом, как у всех каминов Бельгии. Внизу такой вот фактурный такой квадратик, да. В данный камин устанавливается несколько очагов. Это вот самый недорогой вариант. Здесь сейчас стоит панорамик 33 с выпуклым стеклышком, с панорамным, 33 дюйма ширина. Есть еще варианты побольше, сюда ставятся. Есть 36 дюймов, потом 40 дюймов, 42 дюйма. Есть варианты с открытыми очагами 3D, которые работают на воде. Есть вариант с биоочагом, который работает на биотопливе, то есть горит настоящим пламенем. Подробнее смотрите в описании к камину. Под видео будет ссылочка, переходите на наш сайт. Все там смотрите. Цены, характеристики, видео с этими очагами, как они горят. Вот такой вот у нас камин. По-прежнему работаем много. Летом, которое скоро у нас наступает, самое время заказывать сложные камины со шкафами, с гарнитурами. Поэтому, пожалуйста, кто такие идеи обдумывает, пожалуйста, звоните. Зимой сложные изделия мы делаем долго, летом мы делаем их побыстрее. Да и вообще летом мы делаем побыстрее. Зимой у нас всегда авральный режим работы, летом поспокойнее. Не забудьте подписаться на канал. Подписчикам у нас всегда особое отношение, делаем скидки. Также не забудьте заглянуть в раздел акции и скидки. Там на данный момент, по крайней мере, на момент снятия этого видео, больше 60 каминов по прекрасным скидкам. Там по 20, по 25, по 30% скидки есть. Поэтому, пожалуйста, смотрите. Что заинтересовало, звоните. Всегда подскажем, расскажем. Ждем ваши заказы. Всего доброго.